Иди сюда, дядя Сережа. Дядя Андрей, сегодня какой день? Сегодня день 9 мая. Это что за день? Это день, который все празднуют как День Победы. 45-го года, да? Да. Угу. Очень хорошо. Деньги у меня в любом случае. Но мы с тобой празднуем Победу иного рода. Я только что из крестного хода. Там был... Они пришли, да, они Христос воскрес кричали. По всему проспект Ленина. Это что? Вот. Не подражай злу, но добру. Спасибо. А летом лучше, чем зимой. С войной покончим и счеты. С войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты. И решены пошли домой. Война нас гнула и косила, пришел конец ей самой. 4 года мать без сына. 4 года мать без сына. Бери шинель, пошли домой. Солей к пеплу наших улиц. Опять, товарищ мой. Скворцы пропавшие вернулись. Скворцы пропавшие вернулись. Скворцы пропавшие вернулись. Бери шинель, бери шинель. Пошли домой, пошли домой. А ты с закрытыми очами спишь под фанерной звездой. Вставай, вставай, однополчанин. Вставай, вставай, однополчанин, вставай, вставай, однополчанин. Бери шинель, пошли домой. Что я скажу твоим домашним, как встану я перед вдовой? Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним? Возьмите, пожалуйста. Опять весна на белом свете. Опять весна на белом свете. Опять весна на белом свете. Бери шины, пошли домой. Спасибо, дядя Андрей, очень замечательное. Просто нет слов. Полковник, подходите сюда с молодым. Споем. Споем, давайте песенку. Давайте споем. С удовольствием. Нам нужно поделать. Любую. Только у меня условия. Не просто так. Вы должны за это. Согласны? Согласны.